дорожке рассветной читает Ксения Ревенко. Иду среди полей, и сердцу нет милей мне чувствовать дыхание земли. Ты, тропочка во ржи, возьми и расскажи, что ждет меня в конце в твоем дали. И васильковый цвет весь небосвод одет, и красота берет меня в полон. И сердцу нет милей идти среди полей по той земле, в которую влюблен. Родился я и рос здесь, на земле берез, пропитанный и кровью, и дождем. И ветер с дальних мест доносит благовест, что звоном мы малиновым зовем. Начало из начал, единственный причал, земля моя, судьба моя и честь. Родился я и рос здесь, на земле берез, где ты, моя единственная, есть.